Вот так вот нам помогают, господа сплит-системщики. Нахрен в крышу просто болты вкручивают. Пеной запенили, обрадовались. Просто дыр понаделали в крыше, да и все. И все так стоят. Конечно, будет течь тут все на свете. Ливневочка. Все обошли. И сплит-систему сделали по-грамотному, под ней материал прокатили, тут замотали, на доски положили, никуда она не денется.